которое хотелось бы сегодня произнести, это «Черная кошка». Кому-то сразу вспоминается, приходит на ум песенка про черного кота, который жил за углом, кому-то замечательный фильм «Место встречи изменить нельзя», кто-то вспоминает собственных домашних питомцев, но сегодня вечером слова «черная кошка» будут означать только одно: на сцене искусства моды. Модельное агентство «Черная кошка» с коллекцией «Шотландия» на этой сцене. «Черная кошка» с коллекцией «В садочке». Меня
Черная кошка, школа номер 114. Пожалуйста, руководитель Екатерина Ивановна Кузов. Спасибо.